На предыдущем видео мы запрессовывали коленвал на холодную, в левую половинку двигателя нашего скутера. Устанавливать правую половинку двигателя будем на горячую, нагревая внутреннюю часть подшипника. Обращаю внимание, что наша задача нагреть только подшипник и не допустить сильного нагрева дюралюминиевого основания двигателя. Коэффициенты линейного расширения металлов алюминия и железа разные, причем значение для алюминиевых сплавов больше. Это означает, что возможно ослабление места установки подшипника и, как следствие, выпадание подшипника и неудача с монтажом данной половинки двигателя. Нагревать подшипник до температуры выше 100 градусов мы не будем, поэтому процесс запрессовки половинки будем производить путем аккуратного закручивания болтов шпилек картера. Это аккуратный и равномерный процесс. Понемножечку, потихонечку, в круговую мы закручиваем наши болты. Постепенно наша половинка притягивается. Завершаем работу. Завершаем процедуру соединения половинок двигателя с коленвалом контрольными затягивающими ударами через ударную отвертку. Отвертка настроена на закручивание. Вот такие удары позволяют нам притянуть до конца нашу половинку. Ну и, конечно же, проверим тепловой зазор между щек коленвала и подшипниками. Напомню, величина теплового зазора должна находиться в пределах 0,5 мм. Для работы нам потребуется Литол 24. Это пластичная водостойкая смазка с рабочей температурой 130 градусов Цельсия. Привод маслонасоса, пыльник, который будем запрессовывать с помощью специально подобранной оправки. Нам необходимо добавить смазку в камеру, где будет работать привод маслонасоса. Добавим смазку на наш вал, на привод, и поместим привод в специальное гнездо. Чтобы не повредить пыльник, мы также его смажем литолом, но только внутреннюю часть. Смазывается внутренняя часть пыльника, та кромочка, которая будет соприкасаться с валом, чтобы не было задиров. Легкими ударами впрессовываем пыльник. Пыльник встает в специальное гнездо. Вот результат нашей работы. Теперь установим сальник и на правую сторону нашего двигателя. Не забудем смазать внутреннюю часть сальника, которая соприкасается с валом. Смажем маслом для двухтактного двигателя. Аккуратно запрессуем сальник через оправку подходящего размера. Ну а следующим этапом нашей работы будет установка переднего вариатора на двигатель.